Если ты делаешь ремонт и не знаешь материал, не понимаешь, как сочетать цвета, думаешь, какой фирме отдать предпочтение, у нас для тебя есть подходящая услуга консультация ремонт. Первый этап – встреча в офисе или на объекте 1,5 часа. Мы знакомимся, обсуждаем плюсы и минусы планировочного решения, определяем цветовую палитру, обговариваем фирмы по закупке материалов и мебели. Второй этап – выезд по магазинам 3 часа. Подбираем материалы, смотрим текстуры, фактуру, цвет, подбираем детали, фурнитуру, розетки, смотрим межкомнатные двери. Бонусом ты получишь скидки от наших партнеров на закупку материалов, а также проверенные контакты фирм-изготовителей корпусной и мягкой мебели. Мы, исходя из своего многолетнего опыта, поможем тебе создать интерьер мечты. Подробности в описании.